Здравствуйте, дорогие друзья! Вы на канале Nippon Курск. И сегодня мы почему-то устанавливаем мотор нашему фотооператору, которого нужно научить снимать видосы, Максимке Черепу. И это анаконда за 75 тысяч рублей напрямую из Владивостока. Я уже переставил со старого мотора сюда маховик и сцепление. Поэтому далее осталось его просто туда поставить. У нас сломалась лебедка. Сука, за что, блять? Хорошо, что мы абонент разговаривает по другой линии. Пожалуйста, подождите или перезвоните позднее. The subscriber you have dialed is busy now. Никого, да? А что ты хотел? У меня лебедка въебала в гараже. А мне нужен мотор. Ну, едь, бери, ёпта. О, если мотор Хонду поставили, значит им она не нужна. Да. О, как будто лучше стало. Поднимай. Подожди, дай я эту головку сниму, то сейчас упадет. Здравствуйте, подписочники Богдана. Ты не поверишь, это подписчики канала Nippon. Подписочники Nippon. Опускай! Хорошо, зайчик. Бля. Давай, почти в щелочку. Давай. О, мы внутри. Подожди, мы внутри одной, но не внутри другой. А нам нужно внутри обеих быть. Так, у нас что-то не подключено, бензонасос не срабатывает. Что-то в этом ребусе где-то не так. Да. Ух, ёпта. Еще давай. А? Налила. Да. Крутани еще. Ой. Сегодня второй день нашей телестройки. Мы почти все подключили. Ёбаный нижний патрубок радиатора я купил от Газели уже. Сука, я его обрезал хуёвый. Вот теперь там стоит старый патрубок от Газели, который стоял до этого. Сейчас заливаем антифриз, надеваем фильтры и нахуй из гаража, и все. Вот. И тот, что Денис резал и прикручивал, отъебнет. Да. Сейчас он запустится. Все, надо убрать вещи в пассажирке и поехать катануться. Все, автомобиль закончен. Сейчас выезжаем на уличные тесты. Максим, мы починили тебе датчик температуры. Либо он теперь нихуя вообще не показывает, либо начал показывать. Я тебе говорю, всего лишь мотор надо поменять, а ты, блядь, нет. А я ему говорю, давай коробку сразу закажем, тоже поменяем. По-хорошему осталось поменять коробку, задний редуктор, задние привода. И машину. В принципе, машина вся новая. Но надо турбо ставить. Есть причем. Работает нормально. Кто-то протраивает. Холостой есть? Есть. А вот сейчас вот прям в пол нажми.
блядь, новый мотор. Это на прошлом свете закидал маслом, рабочая схема. Если, блядь, ты его купил, то не значит, что он новый. Моторы на свечах. На ощущение. Бля, работает охуенно, но чуть потраивает. Спасите с этой стороны кто-нибудь. Может, в этом проблема тоже какая-то есть? Что здесь вода какая-то? А он цветам пробивает. Поставь там. А, блядь, конечно пробивает, слышишь? Посмотри на него, блядь, конечно он пробивает. Ой, голова, блядь, два уха. А хули он вылетел-то? А он что, его не подключил даже? Я его подключил. Я его еще второй раз проверил, щелкнул он или нет. Стук какой-то появился. Ой, долбоёб, блядь. Да я пока тот подключал, лазил, блядь, этот задел. Да, скорее всего. Моя попытка номер 5. Ой, починили. По выходу слышно, как он работает, приятно. Да, вообще, бля, по звуку идеальный мотор. И в завершении этого видоса, это можно было сделать все за один выходной день, но я ездил в Москву, блядь, лебедки падали, рвались, еще что-то. Мы сделали это за 1,5 дня, 1,5 вечера. Машина готова, стресс-тест получен, она выжила. Осталось поменять коробку, задний редуктор, задние привода и машину. И все готово в ней. Как-то так. На сегодня всем спасибо. До новых встреч.